На Филиппинах на Минданао продолжительные дожди вызвали наводнения и оползни. В Давао число погибших возросло до 14 человек. Более 240 тысяч человек покинули свои дома. В Пакистане в Карачи масштабные наводнения из-за сильных дождей. Затоплены дороги, повреждено более 700 линий электропередач. В Китае на Цзешоу, провинция Хунань, обрушились тяжелые частицы льда размером до 40 мм. В Новой Зеландии у побережья Кентербери несколько водяных смерчей. В России на Камчатке парогазовая активность на вулкане Авачинский. В Индонезии со склонов вулкана Мерапи спускаются потоки раскаленной лавы. Землетрясение сегодня. На Вануату магнитудой 5,2. Тонга, Перу, США, Оклахома и Индонезия 5,1. В Китае 4,9 и 5 баллов. Индонезия и Венесуэла 4,9. В Чили 4,8.